Столкнуться с такой проблемой, как храп, может каждый. Однако не стоит относиться к храпу как к безобидной привычке. На самом деле это серьезная болезнь, которая может не только ухудшить здоровье, но и привести к летальному исходу. У храпуна во сне может произойти остановка дыхания. Причины, вызывающие храп, могут быть разные. Это обычный насморк, искривление носовой перегородки, ожирение и так далее. Но в любом случае, какими бы разными ни были причины, неизменным остается одно. Лечить храп нужно обязательно, как для самого храпящего, так и для его близких. Ведь чаще всего страдают от шума даже не сами храпуны, а их близкие. Поэтому эта проблема должна быть решена, потому что здоровый сон – это залог здоровья. Храп может быть остановлен благодаря натуральному лекарству, приготовить которое под силу каждому. Нам понадобятся следующие ингредиенты: 1 имбирный корень, 2 яблока, 1/4 лимона и 2 моркови. Теперь из этих 4 ингредиентов необходимо получить сок. Для этого используем соковыжималку или блендер. Принимать эту смесь соков необходимо за несколько часов до сна. Также при лечении храпа попробуйте выполнять 2 несложных упражнения. Упражнение первое. Произнесите звук «и», напрягая при этом мышцы глотки, мягкого неба и шеи. Если выполнять это простое упражнение по 15-20 раз утром и вечером в течение месяца, то храп значительно уменьшится или прекратится полностью. Упражнение второе. Напрягите заднюю стенку языка и с силой оттяните язык к горлу. При этом дыхание должно быть через нос, а рот закрыт. Если пальцами прикоснуться к подбородку, то можно почувствовать, как при выполнении этого упражнения напрягаются мышцы. Выполняйте это упражнение также утром и вечером по 15-20 раз. Со временем слабая небная занавеска окрепнет, и человек полностью перестает храпеть.